В своїх країнах. Разом з тим хочу ще раз підкреслити те, що вже сказав Микола Миколаївич, Миколайович щодо міжнародно-правових аспектів. Звісно, під час своєї доподії я більш широко висвітлю цей аспект, але на сьогоднішній день, на мій погляд, треба фокусувати нашу увагу і на роз'ясненні права. Дітям і на роботі з представниками правоохоронних органів, органів виконавчої влади щодо запровадження тих чи інших міжнародних стандартів, положень конвенцій, факультативних протоколів, практик Європейського суду з прав людини в діяльність всієї системи правосуддя. Це надзвичайно важливо, тому що. Іноді, як ми кажемо, вже роз'яснюємо, що таке крадіжка і так далі дітям. Але я переконаний в тому, що якщо ми спільними зусиллями не будемо наполягати, щоб ті чи інші міжнародні стандарти в сфері прав дитини були впроваджені на досудовому розслідуванні під час судового провадження, то ну на жаль, багато з того, що записано там в плану дій. Державних дій пов'язаних з реалізацією положень Конвенції про захист прав дитини і інших загальнонаціональних документах можуть залишитися невирішеними. Дякую за увагу. Дуже дякую і запрошую до слова пані Тоні Меннік, голова місії з утвердження верховенства права, співробітник посольства Норвегії в Україні на посаді радника з питань юстиції. Прошу вас. Спасибо, что пригласили нас на этот очень важный, интересный семинар. Хотела бы немножко представиться. Uh, меня зовут Хани Меника, я работаю в посольстве Нигерии, и я также возглавляю миссию, которая называется Норлау, uh, это утверждение верховенства права, uh, и мы с удовольствием поделимся также нашим опытом. Мы сейчас uh, работаем над некоторыми программами в Украине, и есть несколько проектов. Одна из наших, один из наших проектов ⁇ мы работаем с Министерством юстиции над различными важными проектами для детей. Спасибо вам большое. Это очень важная тема. Спасибо, что вы ее поднимаете. И дети действительно являются нашим будущим и будущим любой нации. Поэтому очень важно, чтобы, когда дети встречаются с какими-то криминальными актами, чтобы мы помогли им выйти из этой ситуации. И если эти дети, они становятся либо жертвами, либо свидетелями, то важно, чтобы мы помогли им пройти эти ситуации. Поэтому эта тема очень важна. Меня попросили немножечко описать норвежскую систему, конечно, это очень такой ну, широкий вопрос, поэтому я смогу только несколько небольших пунктов поделиться с вами. Хотела бы поделиться, что какие санкции для детей мы внедряем. В Норвегии у нас есть принцип, что дети ни в коем случае не должны попасть в тюрьму, если нет для этого каких-то крайне важных показателей, важных причин. Поэтому чаще всего дети не попадают в тюрьмы, и даже сам прокурор, он поднимает вопрос о том, как помочь ребенку избежать тюремного заключения. Даже если они видят, что ребенок действительно виноват, они даже стараются не довести дело до суда, они стараются помочь этому ребенку исправиться. И такая реакция, конечно же, ну, такое отношение, конечно же, применяется, когда это не небольшие какие-то преступления, но мы стараемся помочь нашим детям избежать тюрьмы. И также мы, если ребенок совершил какие-то не, очень, ну, не очень большие преступления, то тогда мы стараемся Стараемся работать с этим ребенком, чтобы помочь ему а, исправиться. А, и у нас есть ну, такие посредники, которые работают с детьми. И если все-таки это дело доводится до суда, то а, тогда... такой ребенок он будет э, находиться в заключении но даже в местах заключения в колониях э, у нас есть определенная работа с детьми э, с ними работают э, рассказывают им о негативных последствиях алкоголя э, наркотиков и э, других вещей э, то есть даже когда ребенок находится в местах заключения он не просто там э, заключен и находится но мы стараемся оказать ему помощь э, и у нас есть много различных программ для а, молодежи, и даже они могут учиться, находясь в колониях. Пару лет назад у нас была новая санкция а, в криминальном праве, ну, такое а, наказание для детей, но это было ну, наказание заключалось в том, что Это была программа для детей, которые совершали серьезное преступление и повторное преступление. И для таких детей э, проводились такие э, собрания с посредниками. И для каждого ребенка э, они подходили индивидуально и э, создавали э, какой-то процесс реабилитации для этого ребенка. Во-первых, если он украл что-то, то как он может возместить потерю или как он может э, ну, возместить и э, каким-то образом компенсировать свое преступление. И также, если есть необходимость, то такие дети должны были проходить программы против наркотиков или против э, э, алкоголя. И мы обнаружили, что такой индивидуальный э, подход помогал детям не совершать повторно преступлений. И те дети, которые а, проходили через эту программу, и вот эта программа посредничества, а, в этой программе дети встречались с жертвой своего преступления, и они могли видеть плохие результаты, губительные результаты. И это очень влияло на детей. Дети а, в большинстве своем не повторяли а, этих а, своих преступлений больше. Поэтому вот такая практика, когда ребенку позволяют встретиться с жертвой и увидеть результаты своего а, преступления, она оказалась очень действенной. И, как вы сказали, что а, жертвы а, преступлений, очень много детей есть среди жертв преступлений. К сожалению, это так на данный момент и в, не, в Норвегии также. А, и, к сожалению, много лет назад, в, довольно много лет назад в Норвегии мы обнаружили, что очень плохо, это очень плохая практика а, допроса детей, и когда мы приводим детей, чтобы они свидетельствовали в суде, это плохо и для процесса, и для самого ребенка. Поэтому сейчас это делается следующим образом ребенка допрашивают в отдельном кабинете, а, и представитель полиции а, ну, допрашивает ребенка, и это все снимается на видео, и потом прокурор он просматривает это видео и использует показания этого ребенка в суде. То есть таким образом ребенка не приводят в суд, он не находится под давлением этой большой группы людей. А, таким образом для ребенка легче пройти через этот процесс. И вот такой разговор ребенка с представителем полиции, он записывается на видео, и потом это видео могут прокручивать в зале суда, и самому ребенку не обязательно появляться в зале суда. И еще одна вещь, мы очень горды этой нашей программой. Где-то несколько лет назад мы начали ее. Мы называем эту программу Детский дом. Это для детей, которые были жертвами каких-то серьезных преступлений, например, сексуальных преступлений, и также детей, которые были свидетелями подобных преступлений. Поэтому в этой программе детям предоставляют медицинскую помощь. А, и если необходимы какие-то медицинские а, доказательства а, преступления, то тоже в этой программе они могут получить помощь, также получают психиатри психиатрическую помощь. Также прямо вот в этом доме для детей, детском доме, там могут проводиться, ну, как допрос ребенка, но это в очень мягкой атмосфере, чтобы не травмировать ребенка. И в, этой, в этом доме ребенок чувствует себя спокойно, расслабленно, защищенно. Если у ребенка есть родители, то приглашают его родителей и предоставляют психиатрическую помощь ребенку. Поэтому вот несколько пунктов, которые у меня была возможность поделиться с вами о Норвежской системе. Я надеюсь, что они а, были интересными для вас. И еще раз спасибо за организацию этого семинара. Очень важная тема. Пани Мейник, за очень интересную про те, как функционирует защита. Еще что? Так, зараз, можливо хтось захоче задати питання за те, як функціонує система захисту прав дитини в Норвезії, хоч і дуже коротко, але мабуть самі такі цікаві моменти. Ігор Світлічний дякую. Шановна пані Тоні Мейнік, скажіть ви казали про якихось посередників. Не могли б нам розкрити це поняття? Тобто, хто їх фінансує, як організована їх діяльність? Дякую. І якщо в додаток, який їх правовий статус в тих провадженнях, процесах, які вони будуть участь? Well, the mediation, there is a, there is a... посредническая программа. У нас есть специальные законы, которые ä, утверждают ее. Там ä, встречаются жертва и ребенок, который, который совершил ä, это какое-то. А, то есть это не то, что какие-то люди, конкретно посредники, но это сама программа, но ну, она называется медиишн как посредничество. То есть ребенку позволяют не просто получить наказание за свое преступление, но ребенку позволяют как бы увидеть этот весь процесс изнутри, ребенку позволяют увидеть жертву, увидеть последствия, то есть увидеть себя как человека, который причинил этот вред. И с ребенком проводится разъяснительная работа. Таким образом, ребенок гораздо лучше понимает результаты своих действий и осознает, что в будущем такого повторять не, не нужно. И потом а, к таким детям при, применяется индивидуальный подход, а, разрабатывается программа для исправления этого ребенка, а, чтобы, каким образом он сможет, может быть, компенсировать результаты своих действий и как он сможет исправиться. И uh, like to... в Норвегии, и в других okay. краинах, питания, и на самом деле Наразі закон про медіацію я знаю, що сьогодні розглядається в Верховній Раді. Я не знаю, наскільки він зможе ці питання вирішити. Але я думаю, що і пілотні проекти були в деяких регіонах, саме в школах стосовно медіації, саме серед дітей. Я думаю, що це дуже ефективна форма, яку треба запроваджувати, але знову ж таки, це стосовно рівня професійності. Працівників соціальних служб і взагалі наявності медіаторів, тому що це спеціалісти досить високого рівня. Навіть сьогодні ті курси з медіації, які проводяться, вони коштують дуже дорого для того, щоб навчити медіатора. Ми знаємо, що є сімейні медіатори, там бізнес є медіатори, також є дитячі медіатори, але сьогодні їх дуже мало в Україні. Це одиниці, які можуть сьогодні професійно працювати саме в цій сфері. Хоча досвід в Україні є, тому що були проєкти. Несколько лет кивики запровадживались в других регионах. Большое спасибо. Кое еще будут питания? Представляйтесь, пожалуйста, мне просто не. Подскажите, пожалуйста, как происходит взаимодействие органов прокуратуры и других исполнительных органов в рамках этой программы? Well, прокурор имеет основную роль а, в этом процессе, и прокурор, он именно подает этот, это дело в медиацию, то есть прокурор имеет решающую роль в медиации, и а, в медиации, в процессе медиации может участвовать а, а, полицей, ну, полицейские управления на местном уровне. А, в но э, сам прокурор, он просто передает дело в процесс медиации, и он больше не вовлечен в это. То есть дальше в процессе медиации вовлечены школа, э, полиция на местном уровне, э, государственные органы, которые работают с детьми на местном уровне, но не э, прокурор. Еще кто-то хочет задать вопросы, нет? Или переходим к следующему вопросу? Я коллега Тони Мейник, меня зовут Вильгим, я из норвежской, тоже, тоже норвежской команды, и я работаю в сфере криминального провожения для детей много лет. И также мы работали с санкциями для детей, с колониями для детей. Хотел бы также добавить немножко относительно системы медиации в Норвегии, что С тех пор, как мы начали использовать систему медиации, значительным образом уменьшилось количество детей, которые совершали преступления, и также количество детей, которые совершали повторные преступления. То есть мы обнаружили, что эта система очень действенна, и, конечно же, местные власти имеют здесь решающую роль. То есть они организовывают эту систему медиации на местах. И я думаю, что это, этот проект в Норвегии очень хорошо себя показал и был бы хорошим э, примером для других стран. Спасибо. Спасибо. Я думаю, мы еще будем все равно обсуждать многие вопросы. И где-то вы прокомментируете, поможете нам посмотреть с другой стороны на наши проблемы. А сейчас переходим уже к первому вопросу э, обсуждения. Международные правовые стандарты, которые касаются защиты прав ребенка в уголовном производстве и государственной гарантіи. Шановні друзі, шановні колеги, шановні учасники нашого поважного заходу. Я, звісно, що ми з вами всі здебільшого фахові юристи і знаємося досить непогано на тих речах, про які ми сьогодні будемо говорити. Проте я хотів би заакцентувати увагу на таких, як мій, на мій погляд, ключових аспектах і, можливо, ключових проблемах, з якими стикаються. Ну, перш за все, я буду говорити від імені адвокатської спільноти, адвоката в своїй діяльності, коли виникає ситуація з приводу захисту прав дитини у кримінальному провадженні. Абсолютно вірно було сказано моїм колегою з приводу того що немає значення, чи є дитина ну, постраждалим відчинення злочину, чи є вона особою стосовно якої здійснюється кримінальне переслідування, права дитини повинні бути в абсолютному порядку захищені в будь-якому разі. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день на території України діє міжнародна конвенція про права дитини і відповідні факультативні протоколи до неї. Разом з тим щодо міжнародних стандартів є у нас і конвенція про захист прав прав. Дити людини основоположних свобод і саме відповідно до статей 8 і 9 Кримінального процесуального кодексу України повинні враховувати практику Європейського суду з прав людини. Сьогодні вже звернули увагу на те, що е, питання, на, на питання захисту прав дитини під час кримінального провадження. І я хочу сказати, що буквально нещодавно Європейським судом з прав людини було винесено рішення Корнейкова... против проти України, де мова йшла про те, що породілля з немовлям перебувала під вартою. І, до речі, це рішення ми На сьогоднішній день я думаю, що ми працюємо і працюємо досить плідно, будемо перекладати. Відверто скажу, що і такий невеличкий лапках піар в постійно вісниках Національної асоціації адвокатів України мною та моїми колегами здійснюється такий переклад прес-релізів практики Євросуду з найсучаснішої. Найсучаснішої січневі, березневі, квітневі а зараз ще вийдуть. І ми зараз працюємо над тим, щоб перекласти і перекладаємо рішення Євросуду, тому що на сайті міюсто ми ще не побачили. Поки що і корникового проти України чим цікаве це рішення? Це рішення цікаве, тим, що досить в мотивальній частині цього рішення Європейський суд справ людини досить непогано, як на нашу думку, дослідив міжнародну складову і врахував правову позицію Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо найкращих забезпечення найкращих інтересів дитини щодо знаходження її з матір'ю. Тут була в Євросуду певна ділема. Виникло питання: що як повинно бути? Чи повинна пріоритет? Віддатися тому, що дитина, немовля, повинна знаходитись матір'ю, чи все ж таки порішити питання про звільнення матері з під варти? Європейський суд справ людини сказав, що як найкращі інтереси всесвітня організація досліди відповідні висновки організації охорони здоров'я. Немовля повинна перебувати з матір'ю. А отже, і ми сьогодні будемо говорити про позитивні зобов'язання держави. Отже, держава повинна виконати свої позитивні зобов'язання щодо того, щоб створити належні умови перебування, немовляти. Зі своєю матерію, і тут європейський суд встановив низку порушень в контексті, зокрема статті 3 конвенції. Це одне з рішень. Я, звісно, не буду називати, тому що величезна кількість інших рішень проти інших держав. Хочу звернути увагу, шановні друзі, на певну проблему, з якою ми стикаємося, перекладаються лише рішення проти України офіційно. Це тяжко, це не дуже правильно, на мій погляд, особисто як адвоката. До чого вдаються адвокати, зокрема я, я який бере участь постійно в судових процесах. Я судовим адвокатом. Ми Перекладаємо рішення у перекладачів, затверджуємо нотаріальний переклад і подаємо це як документ до судового процесу. Чому тому, що таким чином здійснюється врахування? На жаль, оскільки суди відповідно до закону про виконання рішень Європейського суду з прав людини можуть їх застосовувати у разі офіційного оприлюднення, а здебільшого у нас офіційно оприлюдниться як правило рішення проти України, особливо коли ми говоримо про...